использовано как повод прострелить тебе колено, как бы случайно. Самое время, приятель, впадать в отчаяние. Вы имеете право на один звонок. Вот тебе колокольчик, сынок. Если у вас нет денег, вы получите государственного адвоката. Моего двоюродного брата. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for you? Bad boys, bad boys, выбирайте дом. При разговоре с нами мы копы, мы закон. Вы не можете забрать мою машину, да еще и в субботу. Извини, приятель, мы выполняем свою работу. Вы меня не обыскиваете, а тупо лапаете, идиоты. Извините, мэм, мы выполняем свою работу. У меня слабое сердце, это электрошокера вашего рвота. Мы выполняем свою работу. Заплатите за пончик. Чего, блядь? Мы всего лишь выполняем свою, мать твою, работу. Вы имеете право хранить молчание.